так Это сказать, да. дорогу молодым. Заявочки у нас. Так, презентация. Хорошо. Меня зовут Евгений, я основатель проекта Restories.com.ua. И сразу такой маленький вопрос в зал. Среди вас есть противники еды? Ну, да, ГМО, да. В принципе, еды. Ну, кто-то из вас голодает, может быть, нет? Руку кто? Против это уровня. хорошо, я хорошо. Знаю, да. ну я рад что я ненавижу уничтожаю каждый день большое количество <свят> вот я надеялся что будет мало таких людей слава богу вот мы ну, перейдем к слайду Restories.com.ua это агрегатор интернет доставки еды домой вот основных есть несколько основ да, базиса, три базиса которым мы руководствуемся первое что доставка еды домой это может быть дешево это будет дешево Второй базис – это что э, вы можете вы можете вместо того, чтобы дома готовить еду, вы можете кушать дома, как в ресторане, mm -hmm. заказывая ресторанную еду. И э, наш социальный социальный такой э, пункт э, мы вас накормим бесплатно. Об этом я скажу чуть-чуть позже. Э, рынок. Э, если вы посмотрите сейчас, э, это около 260 тысяч заказов, э, 260 тысяч э, запросов в Гугле в месяц. Кстати, кто-то из вас пользуется а другим поисковиком, кроме гугла Кто-то поднимет? Наконец-то я вас увидел, ребята, потому что реально. Но одним словом это доказывает, что есть еще как бы запас, да, 260 тысяч запросов в Google, это только Очень в не Украине. Вот, Яндекс, вот, стат, если что. Ну. Нет, дело в том, что я делал Яндекс, да, я посмотрел, Яндекс там чуть-чуть меньше, поэтому я показал сразу эту статистику, чтобы не накладывать или там не плюсовать, чтобы вас не вводить в заблуждение. Вы это можете проверить. Что, что? Да, это будет украинская, но потом. на первом этапе. Давайте сразу я расскажу до конца, чтобы потом были вопросы. Ну и 60% из этих всех запросов в Киеве. Я хочу ну, как бы обратить ваше внимание, что это 50% рост к прошлому году. И это очень развивающийся рынок. Сейчас мы поговорим про проблему возможности, почему, почему зачем этот вообще нужен агрегатор. С двух сторон есть ресторанные потребители, они сталкиваются с одной и той же проблемой. Потребитель ищет, где дешевле, где вкуснее и как это сделать удобнее. А рестораны просто-напросто не погибают от больших, от больших доставок, как до минус и так далее у них недостаточно денег на рекламу и они э, получают мало заказов вот этого они становятся на грани рентабельности э, решение это и есть вот наш агрегатор я могу очень долго сейчас рассказывать про все плюсы и сколько мы там всего учли во время работы сайта но сайт является уникальной и универсальной бизнес-моделью которая позволит пол абсолютно полностью все решить проблемы так Сейчас мы поговорим о конкурентах, как бы э, очень важный момент. Да, мы можем сказать, что сейчас уже есть некоторые агрегаторы, да, которые существуют, например, Экипаж Сервис или другие. И не знаю, сколько и вас из вас людей сейчас об этом услышали впервые, потому что этот сегмент сейчас мало развит. Но э, я хотел бы сразу объясниться. Э, мы, мы будем по-другому действовать. Я объясню на обычном, на самом простом примере. Uh, пример продуктового магазина, да, и Ашан. Не, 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 не вот этого Ашана, но как бы стандартного Ашана. Uh, у них одна и та же цель. У них, возможно, одни и те же поставщики. Один и те, один и тот же товар. Разные подходы. Ашан продает сервис и услугу. Точно так же, как и мы. Мы, мы хотим. Uh, основная проблема сейчас: вот тех агрегаторов, которые уже существуют, они uh, предоставляют услуги, которые по факту не так уже сильно ценятся потребителям. Им приходится постоянно тратить деньги, вкладывать деньги в дополнительную рекламу, в контекстную и так далее. И поэтому у них продукт выходит довольно-таки дорогой. Им приходится экипаж сервису, приходится брать 20% в марже от заказа из ресторана. Мы говорим сразу о преимуществах, да. Преимущество это удобный, понятный сервис. интерфейс это как бы стандартно, да. Но что, что важно, купоны и скидки и программа лояльности. Это то, за счет чего потребитель будет сам о нас говорить. Программа лояльности тут дело, дело в следующем. Это будет реферальная программа, по которой даже если пользователь или потребитель не хочет заказывать или у него нет на это возможности, он может приглашать друзей, приглашать знакомых, и с их заказов он будет получать деньги, на которые он сможет сам заказать. Реферальная программа работает на три, на три уровня основным риском есть вот очень умная фраза, инновация отличает лидера от догоняющего. Кто первый займет это место, рынок очень развивающийся. Кто первый займет, это будет лидером. Это, это риск, но я считаю, что это наше преимущество. В команде уже 4 человека, это маленький стартап, так сказать, мы только-только начались. И это я, мой брат, еще несколько человек, и компания, которая разработчик самого сайта поддерживает, финансы, инвестиции. Я говорю о 120 тысячах долларов инвестиций. Это 12 месяцев в раскрутке сайта. Это полностью все 12 месяцев мы можем начинать с половины. То есть как бы этот, вопрос, этот вариант будет тоже рассматриваться. И окупаемость через 12-13 месяцев. Это полностью вот этих инвестиций. При том, что это будут как бы инвестиции практически с нуля в рекламу. Ну и мы абсолютно готовы mm -hmm. к любым предложениям от инвесторов. И хочу только напомнить, что сайт уже работает. То есть это, это не идея, это уже, про, это уже прототип, который mm -hmm. работает, которому необходимы лишь инвестиции в рекламу. Если, вам, если у вас будет, вы сейчас точно мне зададите вопрос, сколько у вас заказов сейчас, да? По вашему, по вашему желанию можно, можно сделать любое количество заказов сейчас в месяц. Я вложу ну, как бы наши деньги, да? и мы получим любое количество заказов. Но это будет, э, это будет просто разгон не совсем, не совсем того, что нам нужно. Мы хотим запустить программу лояльности и вот эту программу купона. Ваши вопросы? Монетизация ваша в чем? Монетизация? Отличный вопрос. 10%, 10 от заказа ресторана. Потребитель не переплачивает ничего. Какая, сумма, какая цена заказа от ресторана, такая, такая цена приходит потребителю. Мы получаем 10%. А вот этот ваш процент. лозунг, что можно кушать дешево, как он применим. Бесплатно. А, ну, дешево, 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 а третий бесплатно. пункт бесплатно. Аб... Нет, абсолютно да. верно. Смотрите, э, э, основная проблема ресторанов, с которой они сталкиваются, их давят огромные, огромные компании, давят рекламой, в основном рекламой. Они готовы, они могут делать дешевле продукт ту же самую пиццу, те же самые суши вкуснее и вкусно. Я сам проверяю на себе абсолютно все, что происходит на сайте, да, все, все достойно. Но за счет рекламы они не могут развиваться, они не могут себе этого позволить. Поэтому мы создадим им условия, в которых будет достаточное количество потребителей, они выйдут на свою рентабельность, они смогут существовать и за счет количества потребителей, как я сказал, это будет супермаркет. За счет количества потребителей это будет давление давление потребительское для снижения цен. Реферальная программа сколько будет получать вот эти вот люди, которые друзей привели? Один процент. Mm -hmm. Рассказываю. Один процент человек, который делает заказ, один процент друг, который его пригласил, один процент ну, друг Я другу. за одну гривну, ну средний чек там типа я себе, ну обед заказываю. 100 гривен Средний, стоит. средний чек 100 гривен, да. Mm -hmm. То есть, э, э, ну хорошо, теперь рассмотрим как, обычную пирамидку. Обычную пирамидку. Звать, сколько вот... у вас приблизительно друзей в социальных сетях? Ну Окей, okay, больше 100, да? Ну да, много 30, 30. Близкие Близких близкие знакомых, близкие пускай э, 10. На мое время стоит. Отличная цифра. Отличная цифра, 10 человек. Приглашай 10 человек. Да, ну просто 10 человек пригласили. Они, 10 они в свою Где очередь тоже пригласили 10 тратить? человек. Это 100 На бабушка. Рубль, 10 бабушек, червончик. Нет, ну только смотрите, тут как бы за счет третьего. За счет третьего, за счет третьего уровня приглашая 10 человек, вы получите 100 человек в друзьях которые будут участвовать в реферальном программе. Один заказ это 100 гривен. Ну, это как вы решаете бизнес? вопрос с логистикой и. Доставка. Доставка ресторанов. Потому это что сейчас. компания Экипаж сервис я разговаривал с владельцем. Экипаж, они как раз доставка, Да, Это да. очень да. замечательно, что они у рестораны там да. вообще ни при чем. Это очень. Кстати, вот, да. потому что это самая большая проблема. Давайте я прошу прощения, что я лично сейчас отвечу на вопрос, да, вот как, как по поводу экипаж сервиса. Это так. Когда этот проект был разрабат... когда этот проект только разрабатывался, они были исключительно логистические. Потому что они бывшие таксисты, да. Ну, так все и правильно. это идеально, и так что это вы знаете, ресторан. что они сейчас занимаются просто а передачей а за... заказов в рестораны. Да. А за отравление кто будет отвечать? А, дело в том, что полностью доставку и приготовление еды занимается ресторан. Мы, по сути, Таким вот... просто Вот Вы привезли, а ресторан привез. Ресторан привез, ресторан приготовил, мы ресторану предоставили заказ. То есть не привезли невкусную холодную Ничего. еду, а виноваты не вы должны на А вот режим. тут, а вот тут, кстати, по поводу социальной ответственности нашего нашего сайта. Когда, если вам привозят невкусную, неприятную еду, что а по нет. факту вы можете сделать? оставлю везде напишу, эм... что ваша компания ужасна. Окей, но хорошо. Случае, да. да. Ничего не но не если это до но... минус ваша а компания. А вы на Букинге пишете, что ужасный да. Букинг. Так, это, да, да. так ужасный. на вашу компанию напишут, не на ресторан. Не, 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 замечательно. Смотрите, во-первых, во-первых, на сайте во время заказа у каждого ресторана есть Все отзыв, да. да. То есть вы можете написать на сам ресторан. Но мало того, у нас будет, у нас сейчас уже да, даже сейчас действует э, система влияние на ресторанов. Мы говорим, ребята, вы предоставляете услуги, вы должны предоставлять качество. У нас был случай, когда девушка заказала еду. Такое. Ну, давайте я такой реально. Договоре вы говорите? Что? Или словесно. Алло. Как вы говорите это ресторану? По поводу. По поводу того, что вы что-то должны. Ресторан Смотрите, я, должны вам сейчас, я, вам сейчас, я вам сейчас простой пример приведу. Уже был такой случай. Был заказ, девушка заказала пиццу. Но так получилось, что из-за, опять же, малого количества заказов ресторану пришлось закрыться раньше, на полчаса. Сайт отслеживает время, то есть он не даст возможность заказать у ресторана, который уже закрыт. Так как они закрылись на полчаса раньше, чем они себе об этом сказали, мы отзвонились в ресторан, узнали эту всю ситуацию, договорились с рестораном, что ресторан предоставил 50% скидку этому человеку. И они сразу же согласились. Я сказал, что вы должны были, они не согласились. Это небольшие рестораны. То есть вы потеряли есть, деньги, оказывается, правильно? Мы получили клиента, который вернулся. Мы работаем на объемах и на оборотах. У нас нет затрат. Вот в данном случае человек второй раз пришел без клика на рекламу. С кому платит клиент деньги? И клиент платит Ресторан. деньги непосредственно ресторану. Будет подключаться оплата онлайн, да, то есть. То есть э... мы фактически просто агрегата предложений ресторанов по доставке. Нет, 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 нет. Не совсем. Ресторан, а мы гораздо мы больше. Не мы не гораздо не больше не будем предоставлять плюсы. И, вы отлично правильно сказали, Марка, а какие вы еще знаете рестораны? То буду есть бар, знаете, бар ребята, буду буду бара, <свят> много всего. Будабар, замечательно. Вот как вот раз оттуда какая будет какая как ли, раз 50 гривен где-то Вот Суть в том, да? чтобы да. снизить да. средний 100, заказ с 150-200 гривен до 70-50, чтобы это стало доступно для потребителей. Скажите, пожалуйста, сколько у вас интернет-сайтов в собственности? Вот, наверное, это будет последний вопрос, потому что время у нас вышло. У нас в собственности интернет-сайт restorys.com Один. Верно. Все, спасибо большое.